Шри Шримад Бхактивиданта Вана Госвами Махарадж, 19 июля 2020 года, утро, Шри Рупа Санатана Гаудия Матх, прославление Шри Шримад Бхактивиданты Тиртхи Госвами Махараджа. Я предлагаю свои поклоны Нитья-лила Прабхупада Вишнупада Штатрашата Шри Шримад Бхактивиданте Шри Вамани Госвами Махарадж и Нитья-лила Прабхупада Вишнупада Штатрашата Шри Шримад Бхактивиданте Шри Нараяни Госвами Махараджу, моим духовным учителям. Также бесчисленные Дандават Пранамы Нитья-лила Прабхупада Вишнупада Штатрашата Шри Шримад Бхактивиданте Свами Махараджу. Всем вайшнавам, вайшнави, матерям, сегодня Вирахатитхи Шрилы Бхактивиданты Тиртхи Госвами Махарадж. Вайшнавера Гунаган Карилер Дживена Тран. Если мы будем прославлять вайшнавов, Майя не подступит к нам. So, just you have heard about that how Tirth Maharaj, Вы слышали сейчас уже, как Тиртха Махарадж служил своему гуру, как он предложил свою жизнь, пожертвовал своей жизнью в этом служении. О чем я вспоминаю, когда я присоединился в 1981 году к Дивананда Гаудия Матху, я служил своему дяде Мадхусудане Махараджу во время Гаура Пурнимы. Они все приезжали в Мадхуру с Гурудевом Шрила Нараяной Госвами Махараджем и служили ему. So what I saw that he was giving a speech on Sanskrit. Что он давал речь на санскрите. Когда я видел его, я так удивлялся. So he was speaking in Sanskrit. Он говорил на санскрите. In 1981. Это было в 1981 году. Seeing that I was so much impressed, and I asked my Я uncle, был who is he? так впечатлен и спросил своего дядю, кто это. So uncle said that Дядя сказал, he came from Mathura and he stayed with Narayan Maharaj. Он приехал из Мадхуры и остался с Нараяной Махараджем. В это время He used to live with Srila Narayan Maharaj, он жил с ним. and he has an effective nature. In our Devanand Gaudiya Math, there are big Vaishnavas. Everybody was paying, respecting him. Все великие вайшнавы уважали его. А он уважал всех, кто оставался и жил со Шрилой Нараяной Госвами Махараджем. Мой Гурудев говорил ему, ты пришел с самого Враджа, поэтому он очень чтил его. И так он выступил с этой речи. 15 минут он выступал. Я помню это. Тогда я увидел его впервые. И когда я услышал эту катху на санскрите, я был так впечатлен и тоже хотел выучить санскрит. Я начал читать Харинаму, учить санскрит. И я понял, что я должен отправиться в Мадхуру и присоединиться к Шри Нараяне Госвами Махараджу. Я попросил его взять меня с собой. И в то время в Мадхуре переводчик не понял четко, какая работа требовалась в Мадхуре. Кажется, бухгалтером нужно было быть.
И у So I меня was было maintaining account соответствующее here. He told me like образование, this. поэтому And our я Navdeep Prabhu, вел счета, maybe бухгалтерию. you have heard about Navdeep Prabhu. А вы слышали о Навадвипа Прабху? He was a worshipper, pujari in Devanand Gaudiya Он Math. был пуджари в Девананда Гаудия Матхи. And day or night we all started working on День и accounts ночь and serving. мы работали, Day and night we сводили worked счета. for maintaining accounts. After that, what happened? Some time passed. И So что next произошло year, после этого? Gurudev Какое-то lead me время to Mathura. спустя Гурудев I saw in оставил Mathura меня Nandandan Prabhu, в Мадхуре. when in which year Там я you встретил came? Нанданандана Прабху. А ты когда 89. туда Parmeshwari Prabhuji приехал? came in 89. В 89 году Парамешвара time, Прабху присоединился в our 89 Nandandan году. Prabhu И тогда Нанданандана and, Прабху our Tirth Maharaj, и Аватиртха Махарадж, his name was Shivananda Brahmachari at that time. его тогда звали With them, Шивананда with both of Брахмачари. them, Вместе с ними I used to speak a lot about the scriptures. я обсуждал очень много Whenever писаний. Maharaji was not giving the lectures, Когда they Махарадж не both, давал Nandan лекции, Maharaj and тогда Tirth они Maharaj оба, Нанданандана used to give Махарадж и this Ватиртха lecture. Махарадж, они давали эти лекции. Nandandan Prabhu is also so much a scholar. Нанданандана Прабху Now, был now he очень is staying in учен. Govardhan. Он сейчас находится на Гавардхане. He also gives lectures very Он nice. давал очень хорошие лекции. And the way they are speaking, they are giving the lectures is very И nice. так они And they were давали doing the collection also. прекрасные лекции и также собирали пожертвования. So after staying in Mathura, me and И после того, our как God brothers were мы serving жили в Srila Мадхуре, Gurudev. я и мои духовные братья служили My misfortune, Гурудеву. По after моей 2 years, неудаче, спустя our 2 Padmanabh года, Maharaj, have you наш seen? Падманабха Махарадж, видели ли вы его? He used to collection in Он Mathura. тоже собирал пожертвования для храма So when he в disappeared, Мадхуре. И so когда Gurudev он giving me the instruction ушел из этого that мира, you have to Гурудев дал collection мне in Mathura. наставление собирать пожертвования для So, храма. So just because I was collecting money, so Поскольку I я was был not able занят to сбором learn денег, у меня не Sanskrit. было But we used возможности to учить read санскрит. scriptures Но мы spontaneously. читали Писание Together. вместе. Our Naveen Наш Krishna Prabhu Madha Навин Maharaj, Кришна Прабху, Tirth Мадхва Maharaj, Махарадж, Shivananda Тиртха Махарадж, Brahmachari, Шивананда Брахмачари. everybody, Каждый we used to discuss из about нас scriptures, мы especially at the обсуждали time. Писание. Satya Sandarbha was giving a lecture. Тогда Gurudev Гурудев was used давал giving the lecture on лекции Satya по Sandarbha, Шатсандарбхе, Priti Sandarbha. Прити Сандар. He is read as Jaiva Dharma also. Он читал нам также Джайва Дхарму. Then gradually we came into the Bhakti Rasama Sindhu, Ujjal Nirmani, Затем and мы we подошли к Бхакти read Расамрита Синду, all the Уджала scriptures. Ниламу, Tirth Maharaj he's всем a Писаниям. ocean of quality. И The tendency of Тиртха service he Махарадж had был очень whenever квалифицированным. he slept, whenever we woke up, Когда он it is not ложился, easy to me speak вставал, about. He has so much очень enthusiasm. трудно объяснить это. Он And as well as настолько горел he служением. used to scold to the peoples. Even Naveen Brahmachari and every Brahmachari he used to Он scold. всегда учил, And he also loved and affection других towards them. помогал и очень любил их. Навина, Кришна Tendency of Брахмачари и service he других. has, service is his life. Он так сильно I всегда have seen our желал Madhu Khandelwal служить. Prabhu at that time. He was doing PhD. В то время I have seen Madhu Khandelwal. He used Madhu to come to Khandelwal Gurudev and he was asking about some Maharaj, tatya about Bhagavatam. он писал That's why докторскую, Madhu Khandelwal I have seen. и он приехал So в he was Девананда also Гаудия impressed Мат, by Tirth Maharaj. и он был очень впечатлен Тиртхой So there are big Махараджем. Vaishnava of Mathura. They used to come to Итак, and the scholar of великие the личности, Sanskrit, великие вайшнавы Мадхуры, они Vasudev Chaturvedi, приезжали в Васудева Чатурведи, their lecture and Harikatha. и они Hearing слышали that, hearing the Харикатху lecture of лекции Tirth Maharaj, they were so Тиртхи much Махараджа impressed. и были очень And they впечатлены. used to praise И они before the Gurudev. восхваляли его перед Гурудевом. Once what happened? At Однажды the что time of случилось? Janmashtami, Во время Джанмаштами there was no one to work something. Maybe you некому have было seen выполнять работу. at Возможно, вы your right видели hand. у Тирти Махараджа на правой руке So he was burned by the oil. большой ожог от масла. He was doing something. I Он was giving the что-то делал puri по in the кухне. kadai. Я And what передавал happened? пури. The oil И came что upon случилось? him and he Масло burned.
вылилось на него, и его рука обгорела. Но что он сделал? Он просто нанес мазь и начал дальше служить. Таково было его служение. Когда он читал Бхагаватам, мы читали Бхагаватам каждый день, и он знал столько шлок, поэтому Гурудев дал ему титул Бхагавата Бхушана. So before 2000, before the sannyas, до принятия нами саньясы в 2000 году, so everybody has a у title. каждого из нас So his был title is какой-то Bhagavad титул. Bhushan. И так его назвали, его назвали He did the Бхагавата Bhagavad also. Бхушана. Также в Рупа Санатана он тоже читал Бхагаватам. So this is the contribution of Bhagavatam, this Rup Sanatan Gaudiya Math. It is made by him. А также он внес большой вклад в Рупа Санатана. He used to stand up here and he used to look Он after the смотрел, как workers, тут все how they are строится, working. следил So he has за seen everything. He was looking after everything when it was building. все проверял. रख दो recording के लिए. So he was serving here. He was looking after everything because Он служил serving здесь is his life. и следил за всем, потому что служение — это вся его жизнь. When he was giving lecture, Когда он he давал was лекции, speaking on Radha Tattva. он говорил о Радха-татве. At last, I have seen. Я видел, We always used to prepare that what we have to speak today, what we have to что do. мы всегда готовимся к речам, Sometimes что he мы was будем wearing говорить. gamcha. А он At that просто как был в гамче, мог Shivanand Brahmachari come speak Harikatha. So выйти he и was wearing говорить gamcha and Харикатху. he started speaking Harikatha that time. So whatever the seva service you have given to him, he will То есть fulfill that. какая бы We have сева у heard него the ни 36 была, qualities of он ее Vaishnavas, выполнял Kripalu and Ma. безупречно. У него было 26 качеств садху. So 26 qualities he had. Maybe practically we have seen something shortage. Возможно, Some people were satisfied with him, but кто-то actually видел в нем недостатки, he had the symptoms of кто-то был Mahabhagavad. удовлетворен I им, have но since он my- был I have seen since my Махабхагават. childhood because Я I это was видел. staying with him since my Я его знаю с childhood. детства. So we together grow up. Мы вместе выросли. So whatever the symptoms of Mahabhagavad, crying, Все симптомы, laughing, которые есть у Махабхагаваты, and you have just плач, heard that смех, Prabhuji was saying that все это somebody проявлялось в scolded him, нем. he И вы was слышали сейчас, slapping to что somebody's cheek and next time некоторые he is не loving любили him. его за то, что он So мог he has this kind of ударить, nature, потом this is the наоборот quality of проявить любовь. Mahabhagavad. Но это признаки Махабхагаваты. So we cannot find this kinds of Vaishnava easily. Очень сложно So найти такого Вайшнава. that's why we are saying that how we can understand the Vaishnava Вайшнава when не всегда Vaishnava disappeared from легко this world, понять, then we came но to когда он know what kind уходит of из этого Vaishnava he мира, was. тогда мы понимаем, что же это был за Вайшнав. So we will realize about that Mahabhagavad when they Мы disappeared from this world. Постигаем When they live тот in факт, this что он world, Махабхагавата, когда он So уходит in из этого our мира. views and seeing Когда он живет, тогда the treatment with the peoples, мы so we see their faults. видим какие-то So его we forget недостатки about the virtues, the qualities they have. и забываем о достоинствах, о качествах. At the time, the Prabhuji was telling about what happened Прабхуджи говорил, in что Navadvip Parikrama, случилось in однажды Brajmandal Parikrama. на Навадвип Парикраме, Браджи Мандала At the Парикраме. time we were, so at that time there was 2 buses only for Parikrama because Нас the было не passenger, очень the много. devotees at that time was not too much. So he was carrying the luggage of the passenger on their head, on his head, И and he он used to prepare the нес на голове багаж food тех, stuff. кто приехал на And after doing Парикраму. all this thing, he used to go with us. Затем он еще продолжал нам I have помогать. seen one ideal in him, at least at his last breath. Even in 2019, I have seen В 2019 году я видел,
he never seated in the car and do parikrama. Он никогда не садился в машину во время парикрамы. Sometimes in another verse, I never, me and Tirth Maharaj, I'm not criticizing anybody. Я и Тиртха Махарадж, мы никогда не использовали машину. Я не осуждаю никаких других саньяси, брахмачари. Но я видел это качество в Тиртхе Махараджи. Он всегда садился в автобус, он никогда не пользовался машиной. He was not decided that I will sit in the 10th number bus, in that 9th number bus, wherever. So wherever он вообще не говорил, я сяду на такой-то или на такой-то автобус. Какой был, на такой он и садился. So when all the buses moved from that places, then he was looking after that maybe there no passenger left. Then he at last he was moving. То есть он уезжал последний, чтобы убедиться, что никто не остался. If somebody left and he doesn't have money, so what Если he used кто-то to do, оставался, у кого не было денег, тогда он говорил, давай, ты поезжай, не проблема деньги. И он делился просадом с этим человеком. So I have seen that people, we were checking the tickets of everybody, but Tirtha Maharaj was not like that. Мы проверяли билеты людей, но Тиртха Махарадж никогда так не делал. Он говорил, ладно, нет денег, ну хорошо. Maybe he is foreigner or Indian, no problem in that. He was not distinguished. То есть у него не было такого предвзятого отношения. Есть деньги у человека, нет денег, он всех пропускал. Говорил, все должны войти в автобус. И он последним заходил в автобус. Он заботился обо всем, распределял обязанности. Кто будет на мриданге играть? Он заботился об этих всех людях. И, например, когда мриданги уже уставал, тогда Тиртха Махарадж брал его в мридангу, а я иногда даже видел своими собственными глазами, как Тиртха Махарадж нес 2 мриданги на своих плечах и вел это движение. Он все собирал, что оставалось. Все нес с собой. Мы иногда могли сказать водителю автобуса, отправляйся в Талаван, вместо того, чтобы поехать в Нидуван. Но Тиртха Махарадж, он помнил обо всем. Он все проверял, контролировал. Он давал также пожертвования водителю. And bus driver also come to the Tirtha Maharaj, oh please give us some money extra. Сам водитель подходил к нему, и тогда Тиртха Махарадж давал ему деньги. So this quality, Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj, he also have the Шрила same Бхакти qualities. Прагьяна Кешава Госвами Махарадж тоже был таким. When there is a work of 2 rupees, he used to give 10 rupees. So Tirtha Maharaj has the same qualities. He он has давал love and affection 10 towards рупий, everybody. как чаевые. Также таким же был Шрила Тиртха Махарадж. Он никогда не закрывал свою дверь, она всегда была открыта для всех. So externally he was feeling so much, sometimes he was scolding somebody, but internally he was so peace. И хотя внешне он мог кого-то ругать, но внутри он был очень любящим. Иногда люди писали ему на Facebook, когда мы снова получим даршан Тиртхи Махараджа, его прекрасные улыбки. So Tirtha Maharaj was never miser. He was always Он taking the не был responsibilities скупцом, that I have to save money и and он that. был очень No, ответственным. Tirtha Maharaj was not like that. This is the specialty of Я Tirtha мог Maharaj. экономить деньги, но Тиртха Махарадж нет. Такова была его особенность. Tirtha Maharaj never arranged for savings money. He always spends Тиртха a lot of Махарадж money. And he used to никогда не call the people экономил. come and eat. Он всегда тратил очень много.
Some people помогая used to buy нуждающимся. cheap products from the market, but Tirth Например, Maharaj was not like that. He always кто-то used to покупал подешевле purchase the beautiful, good qualities from the market продукты на and give the рынке, standard of но the он prasad, a nice prasad всегда to the покупал people. самые лучшие продукты и готовил лучший просад. He used to go mandi himself for buying the vegetables. Он сам покупал на рынке Sometimes he used to овощи. say, Ban Maharaj, I am going to the mandi for Говорил, buying vegetables. Ван And you Махарадж, take your я иду everything here. And he used to go покупать alone. овощи. И шел туда один. So he used to carry the bori, the vegetable boxes on his shoulders. И он сам нес на своих плечах все коробки The с bag овощами, of cauliflower he used to carry on his shoulder after огромные purchasing all the things from the тюки market. цветной He used to put капусты. all the bags of the Все on his это он shoulder. грузил на себя и нес. And he was not so much he doesn't have believe on У него opulences. He не was so было simple, ordinary person. He was совершенно so simple, веры ordinary person. в великолепие. Он был очень простым. Some people are finding faults in him after seeing Кто-то пытается найти в нем external faults, but actually it is not недостатки, like that. но на самом деле это не так. Это лишь внешнее. Some people thinking bad about him, but it is not good. Кто-то может думать о нем He has a плохо, tendency of service. но это не очень хорошо. He always so much Он affectionate toward everybody. служил и очень любил всех. In the Navdeep В Parikrama, Навадвипа so Парикраме so he was collecting, he was asking for the rice from the peoples. He used to go Он every door to door собирал and рис collecting the rice у for Navdeep домохозяев Parikrama. для Парикрамы. So all the rice we have seen in Navdeep, it is all collected by Весь the рис, который мы Tirth видели Maharaj. там, был собран им. There are 800 and 900 man rice in the Devanand Gaudiya Math, 8 and whatever we are 800-900 collecting the манов rice in the Keshavji этого Gaudiya Math, риса, it is all because of Tirth Maharaj. Кичори, все это было благодаря Тиртхи Махараджу. Because I was keeping accounting, so I used to Я знал об этом, log потому что я everything. делал подсчеты. Because the rice is coming from where, so I have to give the money to that person. Потому что я знал, The что truck за рис driver. нужно кому-то заплатить. Ну, то есть тому, кто But доставлял that этот рис на truck грузовике. drivers, they didn't take the money from the Но в mart то also. время эти люди, водители, они даже не брали денег с матха. So I was staying with my Я uncle помню in эту Devanand практику Gaudiya еще, Math, когда so жил в the Дивананда rice is Гаудия coming Матхе from со своим where? дядей. फिर कालाकोटी के नाम पे यहाँ पर जो है आप लोग जानते हैं देखो तीर्थ महाराज की जो है जितने भी है उनके सारे 99% जो है उनकी ही सब कलेक्शन है। So every collection in Parikrama, it is collected by the Итак, Tirth Maharaj. все, что было на Парикраме, все это 80% собирал around collection of Тиртха Tirth Maharaj is Махарадж. there. Большая часть была его I вклада. never go for rice bagging. Я никогда не ходил собирать рис. He used to go with Tridandi Maharaj. Но он I used to ходил go with с Tridandi Триданди Maharaj Махараджем. and Parijwarajak Maharaj. When Devanand Gaudiya Math and Keshavji Gaudiya Math divided, Я тоже это делал Дивананда Гаудия Матхи. so I started with preaching in foreign countries. А But затем я Tirth начал Maharaj has a проповедовать в tendency западных of странах. great tendency of service. Но Тиртхи Махараджа у In него the Parikrama было last 4 months, огромное he was рвение doing к so much служению. service there. Во время Парикрамы он совершал все служение. So for last 4 months he was collecting all the things, and in the time of 4 месяца он Parikrama все собирал. he was doing the preparation in the kitchen Он himself. все собирал для кухни, He used to лично cook. сам. И сам готовил. Once what happened, I knew Что случилось однажды? the person who was preparing the rasoi, who was Человек, preparing in the kitchen, so he came late. который
he didn't came. готовил, должен был готовить, опоздал. So he was anyhow reason he was unable to come. So who В will общем, по какой-то причине он не смог появиться preparation? вовремя. So I have seen И myself кто же Tirth должен Maharaj. был готовить? He Я put видел on the собственными gamcha and he глазами, went to the как kitchen and he Тиртха started Махарадж cooking. So побежал he на used to кухню и wash the начал dishes also. готовить. He was not only one work. And Он after выполнял не completing his одну kitchen работу. work, he used to go После for being Harikatha. кухонной севы он давал харикатху. और हमको देखा हमारे सामने आमने सामने वो रहते थे हैं? जो ख्वाब सोते थे मैंने तो सोने नहीं देखा I have never seen that he has slept. He always Я used to write никогда Granths. не видел его спящим, он всегда читал грантхи He was doing commentary on Bhagavatam. и писал комментарии Even in the Бхагаватам. lecture, कोई ब्रह्मचारी की बात Даже на if лекциях, somebody and brahmachari and sannyasi is speaking, so если he used to говорили write that. какие-то He was саньяси, noting брахмачари, everything. он I всех have seen this. записывал, This is the конспекты tendency of вел. service. Я это видел. ये कार्तिक In the month of Kartik, sometimes what Во happened? время картики что случилось? कुछ कपड़ा आकर के Something is stuck in the toilets or in the pipeline. Что-то застряло who в will clean that? канализационной трубе туалета, и кто That's why мог это early in вычистить? the morning, Рано who will утром take off all these things. Because кто-то должен был позаботиться об этом. पैसे निकाले और देखा तो यहाँ पर एक बार दो तीन साल पहले ना before 2-3 years ago, I have seen that the water was not going down. 2-3 года назад я видел, что вода плохо проходит. Everything was full of very bad things. So what happened? И эти нечистоты So the собрались worker who will там. come И что же for toilet случилось? cleaner, Кто-то должен был they will прийти come и почистить afternoon. водосточную трубу. So what happened? This is the И что же случилось? tendency of service. So what happened? He took the bamboo Таково and he служение was Тирти doing so Махараджа. much cleaning there, Он and взял everything was бамбуковую clean палку there. It is not и only начал 1 year. Every всё year, вычищать сам. every year he was doing the same thing. И то же самое он делал каждый год. और तथा फिर और दूसरी बार होता है वो गंदी कपड़ा कोई फेंक देता है वो और क्योंकि वो जब जम जाता है उसे कैसे उसे कौन करेगा देखो हम So when something is stuck in the pipelines, and then who Когда will что-то clean that? застревало в трубе, और सब निकाल So he himself cleaned он that. сам вычищал это. So he has this kinds of tendency of service. I have seen in Mathura when Таково he было used to его live with us служение. at the Когда time он in жил в Матхуре Mathura. с нами, जो यहाँ पर नल लगाता है वो पर पानी मीठा पानी नहीं आता So at that time there was no sweet water in Mathura mud. There was no sweet water. वो ये आता था केवल в There Матхе was не so much было khari water, करके थोड़ा होता था and it was not so much. It was little. ये विकास воды нормальной. So in front of the market of Viskas market, И перед there was рынком a उससे भर कर बाल्टी government pipeline there. So he Была used to go there and carry from water there, and he used to fill up the tanki. водопроводная труба правительственная, и And он sometimes there is приходил no туда water. и собирал там воду. А иногда не было воды. At the time you have seen there was a pump in Mathura mud. So for everyone he И у used нас to был pull. насос, He used to filling в the Матхе. water for everybody because he has this kinds of tendency for serving Vaishnava and И он Guru. раздавал воду всем, потому что And I have heard таков был он. when he came to Math, he was not able to recognize the shlokas. Когда он приехал в Матх, он не So by the знал mercy of шлок. Gurudev Но and по by the, милости he was Гурудева serving so much Gurudev. So И at благодаря one day, его in one day, he used to служению learn 10 or 15 shlokas однажды он in our выучил Devanand Gaudiya Math 20 или 50 шлок в нашем Дивананда Гаудия Матхи. because he came before me 8 years ago. मैंने सुना I have heard Он приехал за 8 лет до меня, under the guidance of my uncle. He И под used to руководством моего дяди. he used to take out the things from the kitchen and putting things into the kitchen. So he was not able to learn the shlokas. он, But what happened? он выполнял But by служение the по mercy кухне of Srila Gurudev, и не имел that's why it is said, возможности Mukam служить, Karoti Vacharam. учить шлоки. Но по милости Гурудева все случилось. So it is apply on Tirth Maharaj actually. Все, So все by the это mercy of Gurudev, по милости the Гурудева. person who is serving of Guru,
Тот, кто So служит Guru Гуру, spontaneously will mercy upon him. всегда получает милость от него Spontaneous. सेवा नहीं किया तो जब естественным образом. If somebody is not serving, so Если it cannot be happen. кто-то не служит, वो भूल जाओगे जैसे этого не Just случится. like उसके दशा हो गया क्या ना कर्ण Karna. के नाम Как, например, Have you heard the Карна. name of Karna? Вы слышали когда-нибудь о He Карне? was telling lie, and he took all the vidya from Обманным Parshuram. Have путем you он heard the story получил of Karna? знания у Парашурама. छोड़ करके Вы слышали об Parshuram этом? took an oath that Парашурама except дал Brahman клятву, Valak, что будет Brahman son, I обучать won't give education to anybody. браманов. So Karn first said to И Dronacharya, please Карна teach me сказал the archery. But he said, Дроначари no, I вначале, cannot teach научи you. меня стрельбе из лука, но Дроначари So he said отказал that I ему. am the Sutaputra, so he said that he denied. But when he came to То есть Parshuram, он отказал ему, so и Parshuram затем said, Карна except пошел к Brahman Valak, I Парашураме. cannot give that Парашурам teaching сказал, to я могу anyone. обучать только So браманов. he asked to Karna, who are you? И What is сказал your ему, introduction? спросил у What is него, your кто ты, background? каково твое Karna's происхождение. thinking, oh, if I Карна say that I am подумал, the если я скажу, Sutaputra, then что he will я not allow me. So that's why he Сутапутра, said I am тогда, the Brahman Valak. то есть сын служанки, тогда That's он why Karna said I am the не son of научит Brahman. меня. И тогда он сказал Парашураме, я сын Брамана. So saying that I am the Brahman Valak, at the time of end, at the time what happened, И что случилось? और उनके गुरु Karna and his guru Dronacharya, चलते चलते गुरुदेव थोड़ा बहुत ये हो गया थक गया और so he was little bit tired. थका हुआ हूँ विश्राम करना है He was, Parshuram said, I would like to take some rest. Однажды Парашурама So he said, вместе с Gurudev, Карной, please put your head то on есть он my обучал lap, его on стрельбе my из лука, thigh. и однажды сказал, So, я and устал, Parshuram slept прилег when they отдохнуть एक वज्र на колени At that time, Карны. И в это время वज्रकीट समझते ना what do you understand Vajrakit? वज्रकीट के रूप में धारण करके उनको थाई और जगह भी जो काटा और काट करके फेंक ऊपर रखते खून से धुले So some insect bite his thighs, so his thighs was full of blood. When Parshuram woke up, Карну What he saw, в бедро укусило there is какое-то so much blood is насекомое. there. अगर ये खून कहाँ से So आया he said, where is И that blood came from? паук, Karna said, и Gurudev, एक वज्रकीट just like a Из раны Vajrakit вышло очень много insect крови, came и она and была bite такая me. болезненная, но он терпел. I А don't know, Парашурама like a scorpion. что-то, So that time паук или Parshuram скорпион. said, И Karna, Парашурама please tell me проснулся actual и who you сказал, are you really Brahman? как ты смог это выдержать? Скажи мне Because I have taken oath правду, that кто ты? accepting Brahman, Браман? I won't give education to Я же everybody. сказал, Are что you я могу Brahman? обучать только браманов. Because Brahman doesn't have this kinds of toleration У power. браманов нет такого качества, такого физического терпения. Brahman cannot bear all these things so long. Браманы не могут терпеть так долго боль. You must be Kshatriya. Наверное, ты кшатрия. Please tell me truth. Скажи мне Then he правду. said, I am the Sutaputra. И тогда That Карна time признался, что он Parshuram cursed сын him служанки. that whatever Тогда that Парашурам you have проклял learned его from me, и so сказал, at все, the что time ты when come, you will узнал от forget меня, everything. What is the meaning here? ты забудешь lesson самый actually? ответственный момент. ये झूठ मूठ का करके बस एक So if you are saying something wrong and if you Итак, will get something from your guru, so it won't Если- it won't work at the time если when вы you need it. обманываете своего гуру, то So это every подведет lesson is вас given in Mahabharata. в самый ответственный момент. सरल कोई कपटता नहीं है सब कपटता नहीं So the person who is serving selflessly to his Человек, guru, который служит so he will get своему everything. гуру It бескорыстно, won't получит go все. to vain. That's why И we он have будет seen in победителем. our in the Поэтому character of Tirth Maharaj, he was Мы serving видели на личности, selflessly на to характере нашего everybody. Тирти Махараджа. All the Он Vaishnavas was pleased бескорыстно with him. служил всем Shila вайшнавам. Gurudev and Все everybody was вайшнавы pleased были with him. довольны. And especially, И Шрила Гурудев, so he had deep affection towards Shila Gurudev. он I have очень seen. сильно любил Шрилу Гурудева. Я видел это. У него была Sometimes he used to call глубокая Pitali любовь to к нему. Shila Gurudev. I have seen. Он говорил Гурудеву, Gurudev Питаджи, was not unhappy with him. я слышал об этом, Гурудев Sometimes никогда не был He was twisting his ear, недоволен им. but still he was not Иногда unhappy with он him. выкручивал He ему ушко, но always, все равно он никогда не был недоволен им. at the time I have seen एक प्रेमानंद प्रभु one Premanand Prabhu and one Однажды Tirth Maharaj. His Премананда his Прабhu tendency of service is и Тиртха incredible. Махарадж ना कोई बंधन का
Я we видел, как cannot они, describe the tendency of service of them. They have служили. the specialty of Невозможно serving. описать. गुरुदेव की जो पर्सनल रूप से सेवा करते Такова Srila Narayana была Maharaj особенность was их служения. serving personally to Srila Gurudev, but Premanand Prabhu and Tirth Maharaj was serving to all the Один Vaishnavas. Кришна Прабху служил That's лично Нараяне Махараджи, This is но a special day. Примананда Прабху и Тиртха Махарадж служили всем вайшнавам. So Такова we have была lost just их this kinds of особенность. Mahabhagavat. Поэтому мы потеряли такого Махабхагавата. So wherever these kinds of Mahabhagavat stay, they Когда такой always shower their Махабхагавата blessings to us. живет в этом мире, он поливает нас So потоками we must милости. get this kinds of tendency of service in our heart. We must Поэтому get мы тоже this должны kinds of развивать feelings in our такое heart. служение в своих сердцах. As Prabhuji is saying, И как Прабхуджи сказал, Braj Mandal Parikrama and Kartik Parikrama and Navdeep Parikrama, Браджа who will Мандала take the Парикрама, Картика responsibility? Парикрама, Навадвипа Because he Парикрама. was so much Кто broad-hearted. теперь возьмет ответственность, потому что Somebody он can take the нес ответственность за responsibility, все. but who can be so broad-hearted like him? Кто может иметь who can be такое not so much огромное сердце, miser, как он? miserness? У него не было никакой скупости в сердце, He was so much ни broad-hearted. Who will тени be like him? скупости. У него было огромное сердце. Кто может уподобиться ему? In the 20, amongst the 20 qualities, he had all the qualities. Из всех 26 качеств qualities. садху он обладал всеми 26. So all the 26 qualities he has himself. Все эти 26 качеств были присущи ему. So now I am doing the Dandavat Pranam to in his lotus feet, Я воздаю wherever Дандават he Пранаму is. его лотосным стопам, где бы он сейчас ни был. So he is engaging in the service of his Ishtadev. So также he will пребывает в shower his служении mercy upon us. своим Иштадевам. Ванча кальту Пусть вишья милость крипа его синдху патиданам польется на павнебхьо нас. вайшнавебхьо намо намः. Харе Кришна. Харе Кришна, Шрила Тиртха Махарадж ки Шри джай. Радhe. Джай Шри Раде. Amal Krishna Prabhu will speak something about. Сейчас будет Amal говорить Prabhu, Амал will you Кришна speak Прабху. something about him? Hare Krishna.